Нынче в город я ходил, всем гостинцев накупил. Нашей внучке Настеньке сарафанчик красненький, дочке шелковый платочек, бабке сдобный кренделечек, кренделек и сайку, себе балалайку. Посмотри, честной народ, дед из города идет. Я под кустиком сижу, я от холода дрожу. Рукавичка – это норка, побегу-ка к ней с пригорком. Эта норка новая, теплая, пуховая. Прыгал зайчик вдоль опушки, у него замерзли ушки. И куда теперь мне деться, где несчастному согреться? Кто внутри, зверь или птица? Есть кто в этой рукавичке? Это мышка. Это мышка-поскребушка. Ты пусти меня наружка, очень мерзнет зайчик, зайчик, побегайчик. Нам обоим места хватит, мягче здесь, чем на кровати. Рукавичка новая, теплая, пуховая. Ой, спасите, Дед Мороз, укусил меня за нос, по пятам за мной бежит, хвост от холода дрожит. Отвечайте, вы лисички, кто ютится в рукавичке? Я вот мышка, посребушка, длиннохвостая наружка. Я вот зайчик побегайчик, в рукавичку залезайчик. Пожалейте вы лисичку и пустите в рукавичку. Нам втроем здесь места хватит, мягче здесь, чем на кровати. Рукавичка новая, теплая, пуховая. На луну я ночью был и от холода простыл. Громко серый волк чихает и зуб на зуб не попадает. Эй, лесной честной народ, кто, скажите, здесь живет? Я вот мышка-поскребушка, длиннохвостая наружка. Я вот зайчик-побегайчик, в рукавичку залезайчик. Я лисичка, я пушистая лисичка, всем рукавичка, всем сестричка. Вы меня пустите жить, я вас буду сторожить. Четверым здесь места хватит, мягче здесь, чем на кровати. Рукавичка новая, теплая. Тесно здесь, ну просто жуть. Мерзнет мишка косолапый, мерзнет нос и мерзнут лапы. Нету у меня берлоги, что тут посреди дороги? Рукавичка подойдет. Кто, скажите, в ней живет? Я вот мышка-постригушка, длиннохвостая наружка. Я вот зайчик, бегайчик, в рукавичку залезайчик. Я пушистая лисичка, в рукавичке все сестричка. Здесь живет еще волчок, теплый серенький бочок. Что-то вас тут многовато, я залезу к вам, ребята. Нет. Да, я уж как-нибудь. Лапу отдавил. На хвост наступил. Тише, всю шкуру измял. Кто бы слышал, кто бы видел, в рукавичке шестером. Тише, деда, не водите, очень весело живем. Гав-гав-гав, так вот она, за версту одна видна. Эй, вы звери, там лишь птица, быстро брысь из рукавицы. Если в ней кого застану, очень громко лаять стану. Тут же дед ружьем придет, рукавичку заберет. Звери очень испугались, в рассыпную разбежались, схоронились кто куда и лишились навсегда рукавички новой, теплой